Я вас приветствую на канале Морской Рысь. Сегодня мы увидим результат копов за два дня. Так, пожалуйста. Многие монеты здесь неузнаваемые. Но вместе с монетами порадовали, порадовало одно колечко. И вот какое-то медное было колечко. Детское. В общем, как вы видите, уже здесь опять-таки набор ужасных монеток. Также советы. Вот пятерки, две тройки, пару, три монеты российские. Это был первый день копа. Сейчас обзор вам предоставлю второго дня копа. В общем, друзья, место там было такое. Это второй день копа. Еще одно колечко попалось золотое. Небольшое. И серебряное колечко попалось. Тоже маленькая. В общем, мы с Камрадом потихоньку выбиваем то место. Монет становится все меньше и меньше. Ну, не знаю, как там будет дальше. Выбьем одно, перейдем на другое. Вот такой коп второго дня. А, еще я вам показывал. Вот кольцо. Кольцо это